Нет, пока не вижу никакого ядерного удара и не чувствую. Нет. Там по заходу падает зараз какая-то фигня, что может быть обстрелы. У них какой-то план, короче, есть. Там падает туз кубков и падает звезда. То есть то ли там находится какая-то станция, которая соединяет Европу с Украиной и дает свет, я не знаю. То ли они что-то придумали такое, чтобы соединить. Потому что Россия планирует обстреливать это. Да, то есть просто показала я такая, просто уже на протяжении там какого-то времени показывают, что по Захидней Украине будет самая худшая ситуация со светом. И сегодня показала, что типа Россия планирует что обстрелять, там какой-то тускубка впадает, какая-то станция, которая соединяет Европу с Украиной, и типа через Захид все это идет, и как-то вот на Украину все влияет. Я не знаю, что это, может, это придумали там уже, может, там какая-то помощь или что-то, чтобы светом наладить ситуацию. Я пока не понимаю, надо будет разобраться с этим. Для баллистика, может быть. Вот тут карта смерти падает. Так, тогда как раз мы предсказывали насчет того, что там будет эта локация. Мы смотрели, она прилетела туда. Я надеюсь, честно, вот я очень соболезную, там ребенок погиб, я знаю. Uh, ну, я помню, что мы с тобой, когда смотрели, после Ахмадита падала по картам, что будет ситуация, какая-то еще с детьми. Да. Вот я очень надеюсь, что uh, больше ничего не будет. Потому что, как раз получилось, что вот ребенок да, умер, вот на ну, Николаеве. Uh, что просто еще не было ничего такого, масштабного с детьми. И, кстати, по Запорожской очень хорошо, но по Запорожской отпустили. Видишь, этих пленных освободили. В принципі, тоді вісні, це було літо. Що перший сон, що другий це було літо, того, що не зима. Ну я не пам'ятаю снігу і пам'ятаю, що було ну, літо, розрита дорога, я там десь футбол зірмається, якісь щось таке. І другий сон про темну дорогу, також Житомирщину до Київщини. Я також була влітку, того, що Зелень бачила. Ну, це все про літо. Я так розумію, що якісь дергешники можуть бути літом. І більш ніж впевнена в тому, що Росія у них там розвідка працює в Житомирській області зараз. Просто почему блин, ніхто не звертає уваги на Житомирську область, Чому всі про і про Сумщину тільки говорять? А потом будет, ой, блін, захисних споруд немає, як на Харківщині, знаєш, було. ну ну, ребят, ну серйозно. серьезно. свої свои глаза розкройте їх. силы ж не можуть так просто показувати, розумієш? Одно і те то просто... тикати носом уже в эти дороги Житомирської області. Чтоб будем поехали... Чтобы тебя Чтоб они опять поехали ближе к Житомирской области, куда-то на Бучу или на РПН, опять же было такое? Ну зачем это? Для чего? Чтобы что? Да почуют, конечно. Просто, я говорю, очень странно, что забывают про Житомирскую область. Мы тут реально ходим два месяца по этим интервью, одно и то же говорим, знаешь, как попугай какой-то. Я уже, я уже, ну я не знаю, уже, мне кажется, люди меня считают какой-то Одно и то же, постоянно повторять по 150 раз. Зачем оно мне нужно? А потом будет ой, ой, ой. Поэтому, пожалуйста, обратите внимание на Житомирскую область. Обязательно. Потому что сны такие были, ну как бы, не совсем хорошие. Про разрытую дорогу вот эту вот. Мені здається, треба це дивитися, все ж таки, якщо він стане, того що карти зараз так показують. Вони зараз повністю зосереджені на своїй оцій перемозі. Вона і він. Тобто у нього там взагалі Він думає, думає про. Ну, бачиш, тут карта імператриці падає це до їх землі. Тобто він про свою землю думає зараз. Він не думає зараз про Україну. Тут немає. Жодної карти про Україну. Я думаю, що реальний інсульт був. не скрытый, поняла, как это микроинсульт, или как оно называется, которая скрытая то есть оно... Люди могут на ногах переносить. Давай вот, да, вот, а это микроинсульт. Можно на ногах перенести, а потом, типа, там узнать через какую-то там кучу лет вообще об этом, что ты принес. Луна, сто процентов. Не, не, не настолько все плохо там, я не думаю. Не думаю. Я к себе на войну. никак по честно, вообще никак. Ну, какие-то ограничения я веду, смотри, восьмерка мечей падает. Правки по шестерке Пентакли, какие-то правки внесут, что-то будет внесено. Это в позитивном ключе или в негативном? Еще хуже станет или лучше? Лучше что-то. Что-то поменяют. Двока кубка, двока Попроще станет. Ну, непогано, до речі, бачиш, тут карта мага, десятка кубків, карта сім'ї, чотирка пентаклів і карта смерті про війну говорили. Непогано, карта мага, і десятка кубків, Тобто Зеленський зміг, смог розположить к себе. якась определенная була для того, щоб розположить к себе. Ну, ну, нормально, тож, це як би, такое, знаєш. Десятка кубків, карта сім'ї. Хороше Хорошая спілкування було. Неплохо. Ну, такое пока касательно шансов на победу. А Ну какие правки могут внести? Подожди, здесь опять падает. Видишь, восьмерка мечей, блок пентаклей, какие-то правки. Но они хотят, но они не, не понимают, как заменить их. Видишь, повешенный падает. Ситуация в подвешенном состоянии. То есть они не, не знают, как, как это все... С одной стороны, понимают, что нужно, необходимо уже, знаешь, демобилизацию сделать, чтобы ну, не, не менять людей, которые воюют сейчас. Я пока сейчас халяюсь за ДРГ групп, все же таки. Четырка по десятка кубков, але... но... Ну, это буданов, просто когда сказал, что там наступление уже идут на певицу Украины, понимаешь, люди неправильно восприняли. Я уже об этом говорила. То есть он имел в виду что про ДРГ, он не имел в виду про полноценное наступление. Помнишь, он недавно говорил? так так, ну північ це скоріш сторона Чернігів, так. Так, да, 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 ну все ж ти ж понимаєш, люди якби Суми, Чернігівщину, все рівняєте. Нет, покопал на ценах наступлення, это ДРГ группы. И не забываем, пожалуйста, про Житомирщину, ещё раз говорю, потому что учасники, которые Ну уже багато минус, питань давали про Житомирщину. Вот вот, вот эта вот эта вот дорога разрута, которая мне снилась тогда. Мне говорили, здесь как в Бучі. Я думаю, что все думають про Чернігів, про Суми, а нужно подумати про Житомирську область, про Житомирщину, про дорогу, про это которая я а потім еще снялась дорога. Потому что я ночью йшла, темная дорога в Києві, в Житомирщину. Ну, Но очень как-то да, логіческую цепочку включаем, просто свої мозги включаем. Там дорога розрита, Житомирская область, там я по дороге йду в Київ. Ну, то есть, как-то показали силы, що дорогу Вот в Житомирской области контролируйте в Киев, прям уже носом тикають нас аккуратно. Посмотрите. Не только Чернігів, а Сумщина. Что ж Житомирщина є? Вот, поэтому дорогая пока группа, и пока ничего здесь такого, но... Ну, такое. Дьявол падает здесь. Она на всегда падала, да, плохо, я помню. Всегда, когда мы смотрели, всегда падало плохо. Здесь есть риск оккупации, да. Блин, ну здесь туз Пентакли, смотри. А, вот так вот это оборона, если прямым, да, вот, ну, оборона, защита и так далее. Ну, вот так вот. То есть они могут прорвать здесь. Очень аккуратно нужно. перевернуто Идет. Да. Внимание, обратить на защиту. Пока такого не падает. Тоже карта не очень падает. Десятка мечей падает сразу. Вот. А он деоккупирован, Славянск, да, вроде? Так. Деоккупирован. Смерть с шутом. То есть тут показывают, что типа он деоккупирован по картам, по шестерке жезла, урафанту повешен. Ну, какие-то военные действия... Подожди, стоп. Военные действия вокруг него, правильно же получается? Здесь смерть с шутом падает, по линии нуля. По оккупации я не вижу здесь. Ну, не поки занятия виборів, дьявол падать, зайняті повністю собою зараз. А щодо допомоги, тут фортуна і смітьов про обмеження, Бачу, говориться. Тобто Мені здається, що так як воно і було, воно залишиться. Обмеження будуть, але фортуна все одно є. Тобто, якийсь рух буде все одно Смотри, Я, просто люди знаю, я вже говорила, скільки було інтерв'ю останні протягом Ну не падали плохі карти на Трамп. Ну, я про Украину. Мне как личность он мне не импонирует. Я сразу говорю, он такой мерзенный тип. Это, это, видно по нему, понятно, он бизнесмен. Это ясно. Но по, вот как для Украины по картам, но ничего плохого я не вижу, там не падало ничего на протяжении месяца. Сколько мы смотрели, всегда падало одно и то же. Да нормально, да неплохо, да здесь что-то будет. Там двойка кубков постоянно падает, двойка кубков про переговоры и разговоры. Он умеет разговаривать, Трамп. То есть он умеет приводить какие-то Короче, умеет как-то зацепить, знаешь, вот умеет диалог строить. Но Байден, извините, но он дед, у него деменция, блин. Я уверена в том, что ру руководила всем его команда, а не он. Он не принимал никакие решения. Понимаешь, возможно, Трамп даст как раз-таки наоборот нам ту помощь окажет, которую нам, не, которая нам необходима сейчас. Трамп все-таки друг или враг для Украины. Но тройка Кубкова — это не про вражду. Понимаешь? Здесь, смотри, типа, как пятерка, пятерка кубков еще падает, и король пентак, или шестерка жезлов, двойка кубков, девятка кубков. То есть как раз таки, э, смотри, мы потеряли с ними ту самую, не знаю, ниточку, как правильно сказать. Потеряли с ними диалог. Потеря, видишь, типа карта. Он сможет диалог нам этот вернуть. К чему я говорю? К тому, что я же говорю, двойка кубков опять, видишь, падает здесь. Только что про него разговаривали, вот она выпала снова. Он умеет разговаривать, с ним можно будет договориться. То есть она он уступки типа идет. Понял? Ну, а девятка кубков это про опять-таки помощь, про все остальное. Шестерка жезлов, карта победы. То есть мы сможем как-то вот... К Америке заявили снова, вот как были вот в начале войны. Да, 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 да. Вот сейчас вообще у нас отношения ужасные. Вот мы как-то сможем вернуться в начало войны, чтобы как-то оно было плотнее у нас. Не знаю, я не ощущаю я опасности от Трампа, там все переживают, но ну, ну, и не знаю. Я больше от Байдена ощущаю опасность, потому что он, ну, к сожалению, он, да, вот на увидание, он старый человек. К сожалению, не говорю, что он хороший или плохой. Я говорю о том, что для Украины, ну, как мы можем с Америкой наладить отношения, если мы налаживаем отношения с его командой, а не с президентом? А там куча людей, куча разных мнений. Кому-то мы нравимся, кому-то мы не нравимся, понимаешь? А здесь как бы Трамп, который я более чем уверена, что него ну, тоже есть команда, понятно, но мне кажется, что он, как сказал, так и будет. Он сам хозяин и сам начальник. То есть мне как кажется, что так будет как-то легче, я не знаю. Поэтому не переживайте. Я думаю, что будем это все просматривать, но не чувствую я прям такой опасности, как там раздули уже, что не будет помощи. Они, откуда вы знаете? Ее сейчас и так нету. Она в ограниченном количестве приходит. Может лучше будет, надо все методы пробовать. Я вообще, в принципе, сейчас считаю, что все, что происходит, это, ну, это какая-то, знаешь, трансформация такая затяжная. И в любом случае то, что происходит сейчас, оно потом как-то выровняется и на улучшение пойдет. Как-то так. Я в это верю, свято вообще.